Можно. Можно? Эй, привет. Эй! Спасибо, что пришли. Я сообщу вам нечто очень важное. О, боже, вы разбежались. Нет. Неожиданно Джудит сделала мне предложение. Мы помолвлены? Что? Чувак, поздравляю. Да, еще недели меня будут звать мистер Дэррен Фэсбеглер. О, боже, ты берешь ее фамилию, да? Да. Просто Джудит полагает, что это сексуальный шовинизм, когда жена берет фамилию своего мужа. Да и вообще, что-либо менять поздно. Мы уже заказали полотенце с монограммами. Ага. Да. Дэррен! Сэнди? Сэнди Перкас? О, боже, Дэррен! О, привет! Давно не виделись. Да, давно. Эй, я Уэйн. Мы учились вместе, помнишь? Ты помнишь? Если хочешь, танцуй и наплюй на друзей своих. Ведь они не любят танцы, ведь они не любят. О, Дэррен! Здорово, да? Да, старший класс, да. Тебя свистали тогда. Это был я. Да. Сэнди, помнишь меня? Джей Ди Макнуджин. Я пришел на выпускной вечер голышом в нарисованном смокинге. Мы разминулись. Я пролил выпивку, потекла краска, и все увидели мой прибор. Что-то я такого не припомню. О-о-о-о! Помнишь, я на физике пытался поджечь свои выхлопные газы и подпалил себе мошонку, а? О, нет. Беда. У меня на левом яйце волосы не растут. Кошмар. Ну, а как твои дела? О, прекрасно! Отлично! Я вернулась недавно. О, вот здорово. Да. Ой, слушай, мне пора идти. Была очень рада повидаться. Да, я тоже. Пока. Пока. Счастливо. До встречи. Пока. Да, рады были. Пока. Пока. Ух ты! О, боже! Вот оно! Что? Твой шанс. Сэнди Перкас вновь вошла в твою жизнь. Ты же говорил, что она твоя вторая половинка. Раньше была, а теперь Джудит моя вторая половинка. Ладно, я еще поболтаем, ладно? А вторых половинок бывает больше одной?